Те, що настало, так, останній вистріл був в суботу без 5.12. Якби є провокація зі сторони ЛНР, плечення, але ми на них якби не ведемося і робимо своє діло, спілкуємося з населенням, проводимо соціальну роботу Третий день тишины на линии фронта. Проверить обстановку в Станично-Луганском районе прибыл спикер АТО Руслан Ткачук. Подполковник признается, сводки по Луганщине не отличаются от реальной картины. В станице тихо. Тут тиша уже другу дубу. Террористы не стреляют, и это вселяет надежду, что это створить подставы для того, чтобы подали, выполнились минская договоренности. Батальон «Торнадо» базируется в 500 метрах от первого блокпоста, так ЛНР. Последние два месяца ребятам на передовой пришлось не сладко. В командовании батальона не скрывают, что за это время было много двухсотых и трехсотых. Мирное не исключение. Мы местных поддерживаем. Людей осталось, ну, пенсия, там, ну, кто дети, там, старики. Вот еду им восемь кормим, потому что тоже все сидят точно так, как они, ну, мы, как они, сидим без света, воды, газа, электричества, в одинаковых условиях абсолютно. я побомбили, поехал, объезд, сделал территории, проверил. Перед перемирием у меня каждый день жили гибли мирные жители, вот по району, а там один, два, три в день. Отбомбили под вот ночь, поехал, мертвых посчитал, позвонил, приехали и забрали. Почти у каждого торнадовца появились вторые дни рождения. У Марика эта дата 9 февраля. Снаряд Града прилетел прямо в комнату к бойцу. Вечер все уже ложились спать. И тут я смотрю напротив и за окном начинаются вспышки яркие после залпа. Я только встаю обуться вот там вот тут напротив стула и взрыв в этот момент. Я успел только руками закрыться в голову от кирпичей. И так попало, тут обставал, За секунду до этого могло в голову попасть. Так 15-20 сантиметров от головы прошла эта труба. Больше всего подарков со стороны ЛНР было как раз до перемирия. Так была практически разрушена Кондрашовская амбулатория, в которой базировался батальон. Бойцы не унывают и признаются, что готовы воевать. Однако в мирное решение конфликта не верят. Считают, что с отводом тяжелой техники станица перестанет быть частью Украины. Если мы здесь видим, просто с первой линии, просто как бы переконание, что займуть Займусь цю територію і потім будемо жалкувати про це.